гостями и друг с другом. Скажем здравствуйте руками. Руками. Скажем здравствуйте глазами. Поздоровайтесь глазками. Скажем здравствуйте мы ртом, станет радостней кругом. Здравствуйте. Скажите здравствуйте. Ребята, я сейчас вам хочу загадать загадку. Вы послушайте и постарайтесь ее отгадать. Договорились? Да. В нем живут белки, в нем живут и волки. В нем растут грибы и елки. Высоченный до небес называют его... Кто это? Что это? Лес, правильно. Это лес. Ребята, кто-нибудь из вас был в лесу? Нет. Ни разу не были? А я за грибами ходил. Ну вот, значит, ты был в лесу. Я там ходила, За ягодами, за я грибами. тоже ягодом Ой, ходила. ребята, мне кажется, кто-то шуршит. Ой, смотрите, кто это, ребята? Зайчик. Ребята, зайчик. Смотрите, какой у нас красивый зайчик. А что любит кушать зайчик? А где у нас зайчик живет? В лесу, ребята. Ну, наверное, он к нам пришел не просто так. Наверное, он нам хочет что-то сказать. Может быть, мы его послушаем? Послушаем? Ну, давайте послушаем. Здравствуйте, ребята. Я пришел к вам за помощью. Вы знаете, я живу в лесу, и у меня совсем нет друзей. Все потому, что я не знаю, кто живет в лесу и кто чем питается. Ребята, пожалуйста, помогите мне. Ребят, ну что, поможем зайчику? Да. Поможем? Но для этого нам нужно отправиться в лес. Давайте произнесем волшебные слова вместе. Раз, два, три. Повернись. Поворачивайся. В волшебном лесу окажись. Покружились, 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 покружились. Ребята, что-то я вижу. Пойдемте со мной. Пойдемте скорее, скорее сюда. Ребята, это чьи следы? Давайте посмотрим. Давай, ты посиди тут, зайчик, покушай морковку, а мы тебе пока поищем друзей. Правда, лисичка. Ребятки, а что вы можете рассказать про лисичку? Какая лисичка у нас? А шубка у нее оранжевая, она хитрая. А где она живет? А как домик у нее называется? Как называется? Нора. Нора. Ну, красивая лисичка. Скажите, пожалуйста, а что любит кушать лисичка? Что любит кушать? Рыбку, мяско. Ну, хорошо. Ну, посиди, лисичка, здесь. Вот здесь посиди. Ребята, смотрите, вон еще одни следы. Пойдемте посмотрим. Скорее, скорее. Чьи это следы? Кто там спрятался? Ой, ежик. Ну-ка, давай, выходи к нам, ежик. Выходи скорее. Мы хотим с тобой познакомиться. Грибочки. Любит ежик грибочки? Любит грибочки. А расскажите кто-нибудь, какой у нас ежик? Какой ежик? Колючий ежик. А что любит еще кушать ежик? Да, грибы, червячки. Ребятки, а вы знаете, как он себе делает домик в лесу? Знаете? Он роет себе норку, а сверху накрывается листиками и веточками, а потом спит. Вы представляете, какой он хитренький? Ну что, посиди тут, ежик. Мы с тобой познакомились. Пойдемте дальше. Смотрите, вон еще кто-то из шишки. Белка, это белочка. Какая красивая белочка. Ну-ка, давайте посмотрим. Здравствуй, белочка. Давайте посмотрим. И шишки, да, шишки. Давайте, ребята, расскажите мне, кто-нибудь знает что-то про белочку? Да. Расскажите, какая белочка? Разве колючая? Потрогайте ее. Мягкая, хвостик какой у нее? Оранжевый, пушистый, она маленькая, очень ловко бегает по веточкам. Она зима, она делает себе запасы. Какие? Кто знает, какие делает запасы? Егор, собирать шишки. А еще? Нет, не мед, шишки, ягоды. Грибочки она тоже любит. Да. Ой, ребята, мне кажется, я слышу что-то. Ну-ка, идите сюда, скорее, ко мне, ко мне.
послушаем, что же это? Кто это, ребята? Нет, это волк. Давайте тихо, тихо, тихо. Ребята, вы знаете, что волк это хищник? Он ходит по лесу и ищет себе добычу. Что любит кушать Лерочка волк? Зайчика. Зайчиков любит кушать. А вы знаете, как домик называется у волка? Нет. Логово. Скажите. Логово. Ну все, ребят, давайте тихонечко пойдем дальше, пока нас волк не услышал. Ой, а кто-то там спит, что ли? Кто там? Тихо, тихо, он спит, не будите его. Послушайте, как он спит. Ой, вставайте скорее, а то разбудим его. Ребята, а медведь у нас живет где? В лесу живет медведь. А как вот этот домик называется? Берлога. Берлога. Ребятки, а скажите, а что любит кушать медведь? Мед. А еще рыбку любит кушать, правильно, ягодки любит. Ребят, я вам предлагаю сейчас покормить животных. Проходите сюда. Проходите. Смотрите, здесь у нас животные. И здесь показано, чем каждое животное питается. Я вам предлагаю их всех покормить. Берите прищепочки и кормите животных. А я эту. Нет, вы вместе все. Мишка, чем питается? Мед. Мед. Вот, Мишка. У меня вот что. Так, Зайка что любит кушать? У меня значит два. Зайка что любит, Егор? Картошку. Ну давай, корми его. Вот так, вот так. Угу. Что любит Назар кушать? Кто у тебя там? Белочка. Что любит Белочка? Сыски. Орешки и шишки. Молодец. Лерочка. Лерочка. У меня 8. Ну вот, Белочку корми шишечками. Любит 2. А ты корми Мишку. Кошку. Это лисичка. Давай пока. На, корми лисичку. Что любит кушать? А мне лисичка. Это маленький лисенок. Ну-ка, а у нас кто еще остался? Смотрите, они голодные. Ежик, ну-ка корми ежика. Так, и здесь еще кто-то А остался. это кто это? Давайте, это волк, волчонок маленький. Что любит волчонок? Мясо. Ну корми мясом. Давай корми. У тебя кто, Лерочка? Зайчик. Зайка морковку любит. А у тебя кто? Лисенок. Лисенок. Лисенок любит что кушать? Что любит кушать? Рыбу. Ну корми рыбкой, корми. Ой, молодцы. Ты покормил? Да. Ребятки, а как эти животные называются? Домашними или дикими? Дикие. А почему, Егор, скажи? Они кусаются. А еще почему? Сегодня спят. А где они живут? В лесу. В лесу. Пойдемте немножечко отдохнем. Я уже устала. Идемте сюда. Давайте сделаем круг. Быстро, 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 быстренько. Идемте со мной. И повторяйте за мной. Давайте вместе. Не будем за ручки браться. Давайте. Хомка, хомка, хомячок, полосатенький бачок. Хомка раненько встает, ушки моет, шейку трет, подметает хомка и выходит на зарядку. 1, 2, 3, 4, 5. Хомка хочет сильным стать. Молодцы, ребята. Ну, нужно еще зайчику рассказать, что у каждого животного есть свои детеныши. Я вам предлагаю сейчас превратиться в детенышей. Ты будешь медвежонком. А я чем? Сейчас. Ты у нас белчонком. Ты у нас будешь волчонок. Вот так. Ты чем? Волка? Иди сюда. И что я чем буду? Кто там? Зайка. Зайчонок. Ты у нас, иди сюда. Ежонок, ежонок. А ты у нас, Шахризад, лисенок. Ребятки, идите сюда. Нужно рассказать зайчику, что у каждого животного есть ведь детеныши. Посмотрите, вон там мамочки сидят, смотрите. Вы должны каждый свою найти мамочку. Идите, находите каждый свою мамочку. Это моя мама. Нет, это же ежонок. Где ежонок? Присаживайся.
Молодец, умнички. Можно тут? Где зайчонок? Егор, где мама зайчиха? Присаживайся. Где мама белочка? У меня упала Вот. эта сына. А вот мама медвежонок. Ребята, ну молодцы, вы все нашли своих мамочек? Да. Шахризад, ты мама лисица, а ты как будешь называться? Детеныш, как называется? Лисенок. Лисенок. Никита, у тебя мама ежиха, а ты детеныш? Лисенок. Ежонок. У тебя мама белочка, а детеныш? Белка. Белчонок. Молодец. Давайте все будем отвечать. Мама медведица, а детеныш как будет называться? Ничка. Медвежонок. Молодцы. У тебя мама кто? Посмотри. Кто? О, А ты кто будешь? волчонок. Волчонок. Ну пусть он тоже скажет. А у тебя кто, мамочка? Зайчик. Зайчиха. А ты кто будешь? Зайчика. Зайчонок. Молодцы. Ну, а теперь кладите сюда. Масочки свои кладите сюда. Угу. Молодцы, ребята. Сейчас я вам предлагаю составить рассказ. Пойдемте сюда, скорее. Составить рассказ про лисичку. Давайте вместе будем отвечать. Егор, идем с нами. Ребята, кто это? А как нужно правильно сказать? Это? Из каких частей состоит лиса? Что у нее есть? Хвостик, лапки. Что еще? Что это? Носик, ушки, туловище, да? Хвостик. Ребята, а какого цвета у лисы шубка? Оранжевый. А скажите, пожалуйста, где живет лиса? В лесу. А как домик у нее называется? Молодец, запомнил. Скажите мне, пожалуйста, а что кушать любит у нас лисичка? Рыбку. А мне очень интересно, да, ягодки. Приносит ли пользу лиса человеку? Не приносит, а почему? Ну, нет, не потому что, а почему? Где она у нас живет? В лесу, ребята, живет, молодцы. Ну что, ребята, идемте к зайчику. Зайчик нам говорит спасибо. Вот, видите, зайчик, у него, посмотрите, сколько много друзей. Посмотрите, сколько много друзей. Давайте скажем до свидания зайчику. Ребята, ну, идемте сюда скорее. Идемте. Теперь нам нужно возвращаться уже в детский сад. Пойдем домой обратно? Да. Ну, давайте. Произносим волшебные слова. Егорка, то ты в лесу останешься, скорее к нам. Потом уйдем в детский садик. Давайте. 1, 2, 3. Повернись. В детском саду окажись. Еще повернулись. Ой, молодцы, ребята. Скажите, пожалуйста, кому мы сегодня помогали? Зайчику. А что он хотел? Что он хотел? Кого найти? Друзей. А кого мы повстречали? В лесу кого повстречали? Лисичку. А еще? Ежика. Белку, медведя повстречали. А еще что мы делали? Покормили всех лесных зверей? Молодцы. Молодцы, ребята. Ну что, спасибо вам большое. Вам понравилось? Да. И мне очень понравилось. Спасибо.